どういうこと Школа сьогодні, коли була й так робимо своїми руками, це те, що я говорила, ось вам дві при це теж без пластика послала. Вони приїхали, десь щось побачили, вже вони перенесли. Ви знаєте, ми дуже вдячні за ці подарунки, тому що ми діти спортивні. Ми граємо в футбол, ми бігаємо, ми займаємося ми... армрейслингом. Граем в теннис. И сегодня ну, особенно мы благодарны за вот такую встречу, которая произошла у стенах нашей школы. Совсем недавно в городе Киеве закончились финальные соревнования по мини-футболу под патронатом подразделения «Альфа». В чемпионате по мини-футболу первое место заняла команда «Академия», «Академия пожарной защиты» города Черкасы. Это команда государственной службы по чрезвычайным ситуациям. И в результате получила призы финальные. Но у нас существует давняя дружба нашего управления, управления службы безопасности Украины. Значит, поэтому по решению двух служб... Мы, представители Главного управления Государственной службы по чрезвычайным ситуациям, выполнили почетную миссию и передали в дом, который курируют наши коллеги, сотрудники СБУ, все подарки, призы, которые были завоеваны спортсменами Государственной службы по чрезвычайным ситуациям.